Приветствуем вас, дорогие друзья. Мы в эфире. Добрый день. Приятно Начинаем. видеть, Извиняемся за задержку. приятно видеть Starbucks, наш постоянный зритель уже, я так не понимаю. Значит, сейчас расскажет Алексей о условиях конкурса. Мы проводили конкурс, и есть один человек, который выполнил все наши условия, который сегодня получит приз. Так как людей было очень мало, мы только начали свою деятельность, свою Ну, розыгрыш. мы попозже скажем про это. Да, Где-нибудь через полчасика. да. процессе. Так что сегодня будет обозначен человек, который выиграл заговор на деньги. Да, очень приятно, Starbucks, что ты с нами все время. Интересно будет с тобой вживую, наверное, пообщаться как-нибудь, когда-нибудь. Вот. Значит, у кого, кто нас сегодня слушает, у кого есть какие вопросы по прошлым моим видео, кто хочет что-либо задать, значит, Алексей сейчас что-нибудь расскажет, а я об конкурсе, о том, что сколько нас смотрело за это время, как движется наш канал. Я буквально через пару минут начну рассказывать про свою работу и про то, что я делал за это время. Кстати, видео, которое мы снимали на кладбище, ты уже выложил? Нет еще, но оно уже практически готово, так что скоро сможете посмотреть. Вот, значит, это какого? На данный момент, значит, ну, естественно, канал только открылся, ему всего-то там активно им начали заниматься только несколько месяцев назад. Вот, значит, естественно, для меня это все ново, то есть я только-только начал записывать видео и рассказывать о своей работе, о том, что я делал, как я делаю. Естественно, каждый раз я пытаюсь вскользь уйти от клиентов, так как вся информация, всю информацию, которую мне предоставляют клиенты мои постоянные клиенты, обыкновенные клиенты, она полностью конфиденциальна, поэтому я всегда вскользь рассказываю о тех или иных ситуациях. Мы долго обдумывали с моим другом, помощником, как рассказать. И со следующего эфира мы начнем уже более детально рассказывать, что и как делаю. Более того, оставлять ставки того, как я это делаю. Поэтому следующий эфир у нас будет в понедельник. Он начнется, скорее всего, не в 9, а в 8 часов. Подожди, сегодня какой день были? Сегодня какой? Вторник? Вторник, да, не в понедельник, извиняюсь. Следующий эфир у нас будет такой крупный, в котором будем уже вставки делать, да, уже в четверг. В четверг следующий нормальный эфир будет у нас плотный, в котором я уже постараюсь некоторые вещи показать, как я делаю, как что именно делаю. Значит, у нас появился Денис, тоже наш постоянный зритель. Денис, здравствуйте. Хорошо, что успел в эфир, не задержался в дороге с офиса. Да, Денис, тоже наш постоянный зритель, рад вас видеть. Скажите, ваше мнение интересно то, что мы делаем, интересно вообще, вот кто подключился, интересно вообще все, что мы делаем, все, что мы говорим, ваши комментарии всего того, что мы делали, ваши вопросы, что бы вы хотели, о чем вы хотели бы узнать, что бы вы хотели видеть в этом канале, что бы вы хотели видеть в прямом эфире, о чем бы вы хотели говорить. Ждем ваши вопросы, мы обязательно их обсудим. Значит, это какого? Очень много было запросов по поводу нашего эфира, по поводу, то есть очень много людей звонило по поводу того, что заговор на деньги. К сожалению, ну, видать, многие не досмотрели эфир или посмотрели только часть только этого видео, да. Ну, как бы начали люди звонить, которые, к сожалению, я не могу ничем помочь, которые не хотят ничего делать, а просто сидят на месте. То есть, ну, я еще раз повторяю, да, заговор на деньги поможет человек, который готов двигаться. Не обязательно, чтобы он был бизнесменом, но если он сидит на одном месте, он пытается что-то изменить, свою картину мира, изменить свою жизнь, да, что-то пытается сделать ради повышения или ради роста, или пытается найти другую работу.
Такому человеку заговор поможет на удачу и на деньги. Тот человек, который просто сидит и в носу ковыряет, и ничего не делает, и никуда не хочет идти, ничего не хочет менять, ничего не пытается делать, такому человеку, к сожалению, не поможет этот заговор. Значит, очень много звонило по поводу любовной магии. Я рассказывал, что в любовной магии очень важно, то есть очень важно, чтобы человек понимал, что он делает, да, и понимал хотя бы свои ошибки, да. Есть люди, которые звонят и думают, что вот они обратятся, они избивали жену там десятилетиями, жена кое-как ушла от них, и они, ну, грубо говоря, обращением ко мне, они закроют свои ошибки, те, которые сделали, и сейчас она вернется после приворота, опять будут избивать ее или унижать, еще что-то. Я сразу, ребят, вам предупрежу, что если вы ничего не поняли, если вы не хотите изменить свою жизнь и собираетесь дальше избивать свою жену или своего мужчину, дальше ничего не меняя в своей жизни, а просто воспользуясь магией вернуть человека, вам это поможет только на кратковременный промежуток времени. Любое насилие над человеком и страх – это минус любому привороту, когда человек боится, когда его избивают. То есть вы не загладите свою вину приворотом, ну, как бы, вы просто его вернете. Но если вы также будете избивать человека, не ценить его, все равно это, ну, пройдет год-полтора, он все равно убежит. Ну, страх сильнее любви, как вы не понимаете. Многие, вот как я и говорил, звонили из Казахстана почти после эфира, позвонило 5 человек, которые невероятно жестоко и ужасно обращались со своими женами, от них ушли жены, и менять они ничего не хотели, в принципе, не хотели себя менять, они не считали, что они что-то плохое сделали. Они просто хотели вернуть, чтобы дальше продолжать насилие над женщиной. Ну, так вот, ну, как бы сразу предупреждаю, с людьми, которые ничего не хотят менять, а просто хотят моей работы дальше измываться над человеком. Я с такими людьми не работаю ни за какие деньги. Я помогаю людям, которые любят, которые хотят получить своего любимого человека, который борется за свою любовь. Я могу помочь. Я могу помочь человеку, который признал свои ошибки, что-то хочет изменить в своей семейной жизни и в жизни с любимым человеком. Но человек, который просто хочет просто за счет приворота дальше измываться над человеком и пользоваться им, я таким людям не помогаю. Поймите меня, у меня достаточно денег, чтобы выбирать, с кем мне работать, с кем нет. У меня есть совесть, и, ну, как бы, мне уже не 18-20 лет, когда я занимался этим делом. Значит, есть у кого какие-то вопросы? Starbox, Денис, кто у нас в чат еще присоединился? Есть какие-нибудь онлайн-вопросы? Ну, собственно, пока вопросов нет, мы продолжим говорить о том, что предыдущие эфиры смотрели люди, обращались, смотрели они, видимо, невнимательно, смотрели одно-два видео, и на основании этого решили, что все легко и просто, при помощи магии можно решить все. Добрый вечер. Добрый вечер. Что вот все... Алексей Шума, добрый вечер, да. Что все проблемы можно решить с помощью реальной действенной магии. Да, множество ситуаций можно разрешить, можно их рассматривать, можно их корректировать, менять то, что произойдет в будущем, менять настоящее. Вот. Прошлого изменить нельзя. У многих людей прошлое дает большой отпечаток на настоящее, самое главное, на то время, когда они живут. То есть, когда человек совершает какие-то противоправные действия именно по отношению к своему любимому человеку, то таким образом он просто развивает, как раз Георгий про это говорил, страх. Чувство страха, оно просто преобладает над чувством любви. Вот, и все.
Это надо понимать. Эту ситуацию решить можно, но для того, чтобы она была решена по-человечески, нормально, чтобы человек после того, как он выполнит все условия, когда он станет нормальным, когда он вернет себе этого человека при помощи той же самой магии, да, или не прибегая даже к ней, он должен, самое главное, понимать то, что там в прошлом были ошибки, и сейчас этих ошибок повторять нельзя, потому что все циклично, оно все будет приходить к одному и тому же. Вы ударили человека, он ушел. Вы его вернули, вы снова его обидели сильно, ударили, сильно оскорбили, он снова от вас уйдет. Вы ему изменили, вы показали свое пренебрежение к чувствам, ко всему, что человек для вас делает. Естественно, после этого человек также уйдет. Вот и все. Значит, тут поступили, значит, Starbucks. Очень интересно смотреть и слушать такие, как вы, людей на 1 на миллион. Спасибо, что вы с нами. Алексей Шума, добрый вечер. Да, Шума, добрый вечер. Денис, очень интересно рассказывать. Вы порядочный человек, по всему видно. У всех колдунов такие нормы морали? Вопрос. Нет, далеко не у всех колдунов, но в основном люди, которые занимаются с опытом, они, у них есть какие-то нормы морали. Вам приходилось исправлять чужие магические работы? Да, приходилось. Очень часто бывают люди, у которых есть какой-то дар, они не умеют им толком пользоваться, пытаются пользоваться и творят какие-то ужасные вещи, вместо приворота делают порчи или всякие гадости, которые мешают людям жить. Есть и такие люди, у которых все-таки есть дар, который передан по наследству, и они страдают какой-то ерундой, пытаются из пальца высосать что-то, и вместо помощи делают наоборот, убивают отношения или убивают человека порчами или еще что-нибудь. Они просто не понимают, что делают. Вот, значит, нормы морали далеко не у всех, но у большинства тех людей, которые действительно занимаются, они понимают, что они делают, зачем они делают, в большей части, кого я встречал. Вот. Есть еще какие-то вопросы интересные? Значит, я просто объясню. Значит, многие думают, часто ко мне люди обращаются и говорят, вот скажите мне, пожалуйста, там, это какое, у меня вот сейчас отношения, уже 2 года, мы разошлись, но вот я не знаю, нужен мне этот человек или нет, вы подскажите, нужно мне делать приворот или нет, или это... Если вы изначально, я уже говорил это, наверное, в прошлых интервью, если вы изначально не понимаете, нужен человек или нет, зачем вы ко мне обращаетесь? Я вам не скажу, нужен вам человек или нет. Это первое. Второе, будущее не предопределено на все 100%. Предопределено какие-то основные точки, процентов 50-60 в лучшем случае. Вот эти основные точки, да, их там 5-6, у кого-то 7 в жизни, да, если в эти точки вы можете совершить такие поступки, что оно развернет полностью ваше будущее. То есть мы творцы своего будущего. И 100% ничего не предопределено. Поэтому и делая приворот, и делая привязку, и делая заговор на деньги, мы так или иначе меняем свою структуру будущего и идем не тем путем, которым было начертано, потому что все, что я делаю, это не тот, то есть это не тот путь, по которому вы пошли. Да, меня бы не было, вы развелись или разошлись, и у вас была бы другая жизнь. Поэтому все, что я делаю, фактически меняет жизнь человека. Это факт. В лучшую и худшую сторону по-разному. Все зависит от вас, от того, насколько осознанно вы приходите ко мне и решаете сделать ту или иную задачу. То есть, если у вас дети, да,
и вы любите человека, и человек просто заигрался, загулялся. Ну, как бы я понимаю, это основные клиенты, да, в любовной магии. Тогда имеет смысл делать, если вы понимаете внутренне, опять же, что вам человек этот нужен, что он вам дорог. Если вы просто не понимаете, что вы делаете, а просто делаете... Ксения Голунова, добрый вечер, тоже один из наших постоянных подписчиков. Рад вас слышать. Если вы не понимаете и пытаетесь переложить ответственность на меня, нужно это, не нужно, как у нас будет в будущем, да нету будущего, если вы разошлись. Какого будет, как я могу сказать, что будет в будущем, если вы разошлись, и работа еще не сделана. И за вас я не могу сказать, надо делать или нет. Это серьезное решение, которое вы должны сами принимать, а не я должен принимать. Вы, когда обращаетесь ко мне за возвратом любимого человека, за приворотом, за любой другой работой, это ваше, прежде всего, решение, не мое. Я не имею права за вас принимать это решение. Я могу подсказать, по какому пути идти. Но идти должны вы, прежде всего. В любовной магии я не подсказываю, по какому идти пути. Я просто говорю, вот этот человек изменяет, или человек не изменяет, или вот так и так у него в голове. А заказать ту или иную услугу вы должны сами для себя понимать, нужно оно вам или нет. Ну, что еще можно сказать важного? То, что много из тех людей, которые обращались и после уходили там либо в длительные раздумья, либо еще во что-то. Особенно интересны те люди, которые, ну, они просматривают прямой эфир, но в то же время они задают вопрос, а действительно ли это вы? Да, мы настоящие, да, мы можем друг друга ущипнуть, не знаю, за руку. Вот тут, показать. извини, перебью тебе, тут Да. пришел вопрос Алексея Шума. На картах делаете расклады? Как определяете, что приворот начал свою силу? Значит, на картах я не делаю расклады, в карты я не верю. Ну, как бы, во-первых, я в своей жизни реальных тарологов вообще не видел. Я видел людей, которые на картах, на обыкновенных раскладывают. В карты я мало верю. Я умею раскладывать карты. Карты я почти не верю. Я верю в ясновидение, я просматриваю. Как определить, что приворот начал свою силу? Значит, очень просто. Ну, как бы я просматриваю ситуацию, и первое, что видится, это что можно увидеть, снится ли человеку сны с тем, что говорит другой человек. Это первое. Дальше уже смотришь по зацепкам, то есть в каждой ситуации по-разному. Смотришь, исходя из ситуации, как действует, почему действует, смотришь, какие ошибки, и смотришь, что надо доделать. И уже от этого исхожу и дальше делаю работу. Да, Алексей Шума, есть еще вопросы? На картах я не гадаю, если говорить. К сожалению, в своей жизни очень мало людей видел, которые умеют на самом деле гадать на картах. Единицы. И не карты Таро, обыкновенные карты. В астрологию я верю, если вопрос. В астрологию, в ясновидение я верю. Какие еще вопросы? Вот, продолжим. Угу. Так вот, многие люди, когда обращаются, они задают вопрос, ну, как я могу определить то, что это действительно вы? Сделать видеозвонок в любой момент времени так не бывает. То есть нужно подождать определенного удобного момента, когда можно, ну, в течение дня такой момент появится. Да, конечно, это можно, без проблем. Вопрос в другом. То, что человек, который не верит изначально в то, что на этом видео записывается человек, которого он видит на экране, и он не просматривает, и даже когда просматривает остальные видео с работами на кладбище, с работами в помещении, с работами многочисленными и по, не говоря уже срокам выкладки этих, по датам выкладки этих работ, в принципе,
по количеству этих видео, они не просто так записываются. Это записывается та жизнь человека, который этим занимается вплотную, всегда и постоянно. И не просто так раскладывает и что-то там делает. Вот. Люди, которые ищут подешевле, ищут, особенно самый чудесный, вот один из самых чудесных вопросов последний раз был. Ну, типа, а другие дешевле делают. Ну, вам результат надо или дешевле? То есть тут вопрос вообще не может Да, так вопрос стоять. дело в том, что вопрос не в дешевизне, да, но просто изначально невозможно это сделать работу дешевле, если ты тратишь, покупаешь свечки, покупаешь материал реально, покупаешь спирт, покупаешь ром, там иголки. То есть, ну, как бы у меня в день закупки бывает от 10 до 15 тысяч, то, что реально закупаю для работы. То есть, ну, вот и посчитайте, ну, как бы из расчета примерно работа мне обходится в среднем от 10 до 20 тысяч рублей. Оно плюс-минус. Это мне по материалам обходится. Это не считая аренды офиса, машины и многого чего другого. То есть, ну, список затрат достаточно большой. Ну, за 1000, за 2, за 5 можно как бы пообщаться. Мошенники общаются и берут деньги. Он как бы... Поэтому я понимаю, что ситуация тяжелая в стране. Ну, я придумал такой вариант, что делать массово амулеты, делать часть работы, которую делает колдун, делать самому, вот. Остальную часть, которую может сделать человек у себя на дому, и эти амулеты, они продаются дешевле, естественно, потому что большая часть работы будет делать сам человек. Вот. Но опять же, это маленькие работы, которые хоть как-то может часть выполнить человек, да, и они не затратные. Но и результативность там небольшая, там процентов 50, 50 на 50, ну, даже 40. 40% что получится в некоторых обрядах. Да, вот амулеты вы можете купить. Там, вот сейчас я сделал такие амулеты, знаю, что ситуация в стране тяжелая. Хотя у меня заказов, в принципе, достаточно, просто меня очень долго просили разработать такие амулеты. Я разработал 7 амулетов. Они стоят достаточно недорого на сайте, можно их увидеть. Вот, но там ту часть работы, которую я могу сделать, она сделаю я, вот, небольшую. Это достаточно простые заговоры, не сильные, но достаточно действенные. Вот тут вопросы. Дешевле делают только мошенники. Но это факт. Смотрите как? Очень интересно, к примеру, по фото или как-то по-другому. Да, я смотрю по фото, я просматриваю это. Что означает просматривать? Я вижу какие-то картинки. То есть я картинки в уме я собираю. Картинки из разных периодов жизни человека. И я собираю, ну, это опыт. Просматриваю по фотографии, настраиваюсь, просматриваю по фотографии. Вот, дальше. Ксения, где можно купить такой амулет? Значит, амулет там на одно действие примерно стоит 5000 рублей. Работа у меня примерно стоит в районе, ну, самая дешевая там в районе 35-45 тысяч рублей. Самая дешевая работа у меня стоит, амулет в районе 5000 плюс доставка стоит. Адрес магазина амулетов мы выставим, они уже спокойно продаются. Вот. Адрес мы выставим внизу, под этим видео будет адрес нашего магазина амулетов, он открылся буквально месяц назад. Значит, какие еще есть вопросы? Очень приятно, к нам сегодня люди подсоединяются потихонечку. Значит, часто обращаются еще женщины, которые, опять же, многие женщины не понимают, да, обращаются ко мне как мужчины, так и женщины 50 на 50. Объясню вам, дорогие женщины, да, многие женщины думают, что вот они сейчас приворожат мужика, он к ним вернется, и, то есть, в основном от женщин уходят мужчины, большая часть, это процентов 30-40 случаев, это женщина не уделяет сексуального внимания своему мужчине. По факту
мужчине просто достает, и он находит любовницу себе, которая ему, извиняюсь, предоставляет эти сексуальные утехи. То есть, как я и говорил, мужчине на первом месте секс всегда стоит. И от этого и начинает проблема у большинства женщин. От того, что они понимают, что мужчина уже много лет с ней, 5, что у них уже ребенок, у них есть программа, зачем мне сексуальные отношения с мужем, он и так меня обеспечивает, так у нас дети. Тем самым большинству мужчин нужен секс как минимум один раз в день, некоторым там раз в 3 дня, они в лучшем случае раз в месяц. Так вот, если вы, опять же, та же женщина, которая вернет мужа с помощью приворота, если она будет думать, что она не будет предоставлять сексуальный секс своему мужу, да, не будет искать точки соприкосновения в этом плане и не сделает узду, да, то также мужчина, может, не потеряете, но он будет гулять. То есть он вернется, он поймет, что ничего не изменилось в сексуальном плане, уйти он никуда не сможет, но периодически будет загулить. Если поставить узду, он может, вот в этом плане он может впиться, потому что у него он не может гулять сексуально, любить он будет любить жену, а в сексе она не будет ему, грубо говоря, давать. Ну, тогда мужчина может впиться. Вот. Какие еще? Тут вот спрашивают, расскажите, пожалуйста, по ритуалу на кладбище. Значит, приворот делается там. Значит, привороты бывают разные, они делаются как у меня здесь, так и на кладбище. Значит, совершенно разные. То есть на кладбище более сильные привороты в разных ситуациях. В более тяжелых ситуациях я работаю на кладбище. Значит, вот скоро выставят видео, на котором будет, как я провожу вообще работу. Если вы видите, что приворот не срабатывает или надолго затягиваются ваши действия, я делаю усиление, ищу проблемы и пытаюсь эти проблемы устранить. Алекс Шума. Смотрю, в чем ситуация, в чем причина, да. У меня вот, например, недавно была такая ситуация, да, я есть человеком, которым работаю там месяцев 8-9 уже. Там изначально я понимал примерно ситуацию, что ситуация достаточно тяжелая, но решимая, да. Достаточно молодой человек и женщина взрослая, лет на 15-20, я же не помню, старше его, на 15. Вот. И изначально я чувствовал, что человек употребляет наркотики и выпивает алкоголь. Да, и я это сказал, но, к сожалению, человек мне говорит, нет, этого нету. Ну, наверное, человек не знал. Ну, человек меня убедил, что это не так. Ну, я работал, а потом это вылезло уже в оконцовке. То есть на человека, который пьет или употребляет наркотики, до него тяжелее доходит, бывает в 3-4 раза дольше. То есть, в той ситуации, например, было так, что человек употребляет постоянно наркотики всякие разные и выпивает. И, естественно, до этого человека дольше доходит. Поэтому мы достаточно долго работаем, до сих пор еще работаем. Но я думаю, за пару месяцев мы с той ситуацией закончим. Ситуация сложная. Вот. Человек жил с женщиной, влюбился в молодую девчонку, которая крутит хвостом всем. Вот. И так как он употребляет наркотики, то есть я развел эту девчонку, эта девчонка в итоге женилась на другом мужчине, вот. Но так как этот все время донимает эту девчонку, они еще периодически встречаются. И так как он употребляет наркотики, то есть ситуация немножко затянулась больше, чем я мог себе представить. Но всякое бывает. Доделаю работу до результата, ищу варианты решения и добиваю работу. Вот и все. Слушаю, еще раз есть вопросы какие-то?
Ну вот Ксения еще спрашивала, расскажите про ритуал на кладбище. Приворот делается там. Приворот, я уже говорил, приворот делается не только на кладбище, он делается, как я делаю у себя его, так и на кладбище делаю. По-разному. Все зависит от ситуации, от того, что надо сделать. Более сильные, более тяжелые работа делается на кладбище. Самый жесткий приворот – это зомбирование, да. Но зомбирование, оно не всегда встает на человека, оно бывает переделывается по 2-3 раза. Ну, опять же, зомбирование – это крайняя мера. Да. Потому что есть определенные последствия этого. Ну и, в принципе, вы полностью подавляете волю человека. Вот. Есть еще у кого какие-то вопросы? К сожалению, наше время примерно подходит к концу. Какие последствия от зомбирования? Человек перестает, и зомбирования разные, но человек перестает быть человеком, он перестает быть собой, он просто теряет, в принципе, себя, и он только интересуется человеком, перестает интересоваться работой, перестает интересоваться жизнью, он живет только одним человеком. Вот в чем суть. Поэтому зомбирование делается в крайнем случае. Бывает, оно не всегда встает, бывает, его по 2-3 раза приходится переделывать. Но если оно доделается, последствия я уже объяснил, человек перестает быть собой. Прежде всего, ему интересен только один человек, ему не интересна работа, не интересна жизнь, ему не интересно ничего другого, ему интересен только один человек, и все. Он перестает быть тем человеком, которого полюбили. Ну, иногда это делают. Вот. Значит, сейчас про конкурс. Да, про конкурс. Зомбирование делается на кладбище, это все правильно, да, Алексей Шума. Зомбирование делается на кладбище. Расскажи. Про конкурс. Так как условия конкурса были простые, но их выполнил один человек, и это может каждый из тех, кто сейчас смотрит или потом будет смотреть видео, может каждый проверить. Условия конкурса выполнил только один человек, это Starbox. Соответственно, разыгрывать нет других конкурентов, нет, скажем так, ни одного человека, между которым можно разыгрывать, только Starbox выполнил все условия, поэтому, так как мы обещали, что в прошлую пятницу будет проведен розыгрыш, мы в прошлую пятницу ждали активности не произошло, соответственно, Starbox получает этот приз и зарабатывает бесплатный заговор на деньги. Амулет. Да. Бесплатный амулет на деньги. Вот. Вы можете он получит его. Написать ваш номер, как там связаться можно будет? Связаться можно по телефону, который указан здесь, на этом сайте YouTube. И вам вышлют это какого... Прислать адрес. Да, Starbox поздравляю тебя, это какого... Ты выиграл. Эту работу. Честно. Вот. А для всех будущих участников следующий конкурс будет делаться таким образом. Здесь есть значок доллара в браузере, через который вы смотрите, или в приложении. Вот. Это суперчат. То есть те, кто проявляет активность в суперчате, присылает стикеры, пишет сообщения, будет, соответственно, становиться автоматически участником. Больше активности, больше шансов, теория вероятности выиграть приз. Приз будет разыгран ровно через месяц. То есть все эфиры, в которых мы будем записывать различные темы, различные вопросы обсуждать, все эфиры участвуют. То есть каждый прямой эфир, каждая активность, потом будет составляться список из тех участников, кто проявлял активность. Каждая активность – это один, скажем так, участник. Соответственно, между ними будем разыгрывать
следующую работу. Следующая работа будет разыграна через месяц, 6 ноября. Вот и все. Да, всего хорошего. Так что на сегодня мы заканчиваем. Да, до свидания. Проявляйте активность. Всего участвуйте хорошего, в да, конкурсах. Starbucks, поздравляю. До свидания. Всем пока. Мгм.